текстовых редакторах Word или Apple Pages присутствуют такие элементы, как линии, стрелки, фигуры. В Google документах они тоже есть, и для того, чтобы ими воспользоваться, мы перейдем в меню «Вставка» и выберем пункт «Рисунок». Здесь у нас есть возможность выбрать рисунок, сохраненный ранее на Google Диск, или создать новый. Давайте создадим его. При этом у нас открывается окно с полотном, на котором мы можем размещать различные объекты. Здесь мы найдем линии и стрелки. Само собой, они могут быть настроены по нашему усмотрению. Далее идут фигуры. Они разбиты на 4 секции. Фигуры, стрелки, выноски и формула. Давайте добавим какую-нибудь из фигур. И немного ее вида изменим. Например, заменим цвет на более темный. Следующая кнопка – это текстовое поле. По умолчанию оно прозрачное, но мы можем также добавить ему подходящий цвет заливки. И также на этот холст мы можем загрузить изображение. Его можно загрузить с компьютера, используя адрес URL, воспользовавшись сервисами Google Фото или Google Диском, а также осуществив поиск по картинкам. После того, как мы закончим создание нашего полотна, нажимаем «Сохранить и закрыть», и все, что мы сейчас создали, добавляется в виде единого рисунка к нам в документ. При клике на рисунок становится активна панель работы с этим рисунком, нажимаю кнопку «Изменить» для того, чтобы вернуться к его редактированию. Давайте удалим лишнее и оставим только фигуру. Нажимаю «Сохранить и закрыть» и меняю размер фигуры на поменьше. Давайте создадим новый рисунок, вставка, рисунок, новый. И помимо тех возможностей, которые мы только что увидели, здесь есть еще одна. Перейду в меню действия и выберу пункт Word Art. Давайте введем какой-нибудь текст. Нажимаю на «Ввод» и получаю введенный текст в формате объекта WordArt. Пользователям Microsoft Word он хорошо знаком. Давайте немного его видоизменим, поменяем цвет, шрифт. Готово. Нажимаем «Сохранить и закрыть», и объект WordArt добавляется к нам в документ. Чтобы его изменить, мы также по нему кликаем и нажимаем на кнопку «Изменить», возвращаясь к холсту.